Что? Потеснее, потеснее. Yes, good. Отлично. Fertig. Готово. Noch einmal? И еще разок. Ja. Утром ты бы меня уже не застала. Ухожу в отряд. Ты сохрани ее. Не бойся. Ничего плохого с ней не случится. Дед Порфир. Дед Порфир, век молиться за тебя буду. Возьми еще одного человека. Капитан советской армии, он после боя остался в блиндаже. Один он. Слепой. Давно он там? Да уж 2 недели. Доложу о нем командиру. Все расскажу. А незнакомого человека привести не могу. А что ж делать-то? Ну, терпел 2 недели. Еще 2 дня выдержит. А если что случится? Но где наша база, я тебе не скажу. А лагерь твоей деревни на сухих болотах. Там ребята днем и ночью дежурят, встретят. Да, и Манька твоя дорогу знает. К отряду прибилась. Ну, пора. Будить? Не надо. Я на руках донесу. Она теперь моя, Порфир. Я к дочка. Тихо, тихо. Спи. Так нам ждать тебя? Приду за ним. Покажешь, где блиндаж. Германский солдат стреляет и пьет кофе. Ваш солдат стреляет, пить шнапс и быть свинья. Какая сука! Хальт! Стоять! Мист. Как говорят у вас, собака собачья смерть. Да, сейчас скажу. Крышенький. А что?
Я мой котенок. Смотрите, кто пришел. Лунечик убежал. Ну, какая ваша? Ничего не тебе говорить. Бегу! Завтра мы поедем на паровозе. Я! Дозвольте. Стой у двери. О чем ты хотел говорить со мной? У меня есть сведения по поводу вашей поломойки, Серафимы. Говори. Нохим. Ой, божечка. Как же это? Как же? Нохим, живой. Живой, Господи. Нохим. В яме. Дора стонала, она не сразу умерла. Нохим, Нохим, нельзя вам здесь. Пойдемте, пойдемте со мной. Нохим, пойдем, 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 а? Нохим, пойдем. Ну, я помню эти руки. Они Лею гладили по голове. Они и молоко приносила. Мы все пили молоко, Лея. А потом Лея. Лея жива, жива, что? Лея жива. Что ты? Нохим, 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 Нохим. Пойдем. Серафима, ты? Я Николай, я. Дочки мои. Гена, ты вернулся. Как хорошо, что ты вернулся. Кто это? Нохим это, фотограф наш. Иди сюда. Лежат они тихо, тихо. Это что же делается? Всемогущий Господь меня отпускает на все четыре стороны. Евреи всех расстреляли, а он один выжил. Как ему удалось, не знаю, с того света вернулся. Ева, Дора, Ева, я вас ищу. Он сумасшедший? Не, у нас так было с дедом Максимом, когда его дочурка утонула. Я бы сдвинулся, а потом ничего, отошел. Дочки, и Нохим отойдет. Евы, не вижу. Ты в аду. И ты тоже в аду. Это ты точно сказал. Тише, тише. Напрасно ты привела его. Что нам делать-то с ним? Садись. Куда же его девать-то? Все-все в аду. Его ведь убьют. Орфер обещался в лес везти. Его с собой возьму. А где Демидович? Ничего про него не ведаю. Когда уже в лес-то уйдем? Скоро, Николай, скоро. Смотри. Вот. Раз, молока два, вам принесла. Три, к вечеру приду, четыре, еще поесть принесу. Пять, спасибо тебе, пять, Ген, что вернулся. Шесть, душа у меня теперь спокойна. Нету. Поосторожнее с ним. Идите ко мне. Леюшка, а где твой хрувимчик? Рано, рано говорила яблонька и своими яблочками рано, рано. О, вон она. Тихо. Хай ближе подойди. Слухай, Мо, погоняем бабу, а? Или юбку задером? Ну? Размечтались. Пора. Баба, хоть сюда. А? Прокатимся, Серафима. Ты не отказывайся, с ветерком домчи. Давай. Залазь! Не ори, а то я на бабе крык злый. На, пошла! На!
Тихо сиди. Почему вы не участвовали в акции по нейтрализации евреев? Евреи взяли верх в Москве, в Америке, в Европе. Одна яма ничего не решает. Вы сейчас говорите как бухгалтер, который ни черта не видит дальше своего носа! А если о вас, Herr Buchhalter, в следующий раз выгоню к яме? А я не из пугливых. Серафима Поломойка, ваша подруга? То было у бабы пару раз, но вы же понимаете, Гершуфель. Мужику иногда нужна баба. Она партизанка? Кто? Серафима? Да не. Простая, глупая баба. А вот у Витольда Пилипенко есть другое мнение. Да брешет, Ян. Я не знаю зачем. Может, Серафима дала ему отворот-поворот. Так и сбесился мужик. Вертлявый человек, Пилипенок-то. Я тебя вместе с ней на одном дереве повешу. Узнать, куда она ходила. Вы мне только дайте время, господин офицер. Повесить-то вы меня завсегда успеете. Разрешите идти? Открывай. Не положено. Распоряжение Шуфеля. Допрашивать буду. Ну, коли так. Мы теперь, Серафима, снова с тобой в одной лодочке плывем. Скажи, кого в блиндаже прячешь? Да выследил я тебя давно. Я корову искала. Дома твоя корова. А тебе, дуру, повесят. Да. На дереве. Да. Или в яму вон, как евреев. Маню жалко. И меня за собой потянешь. Кто ж корову доить будет? А этот, к которому ходишь, его не жалко? Я искал корову. Коли вас поймают, и он укажет на тебе, это приговор. Кто он такой, где его прячешь? Казимир, ну долго ты еще будешь в этом стойле? Мне есть охота, аж в животе свербит. Да сховайся ты! Поешь. Казик. Надо же. По имени назвала, как раньше. Подай маню. Не приди, Господь помрет из чая. И не говори никому. Про маню не говори. Кольца. Проживайся. Что случилось? К нам идет Лев Толстой. Плохим, ложись-ка спать. Вот он. Лежать! Где слепой солдат? Вот. Я от Серафимы. Вот он. Я капитан Хлебников. Говорила об одном, а тут... Я сейчас все объясню. Это немец, он свой. Дезертир. Хольц.
А это Нохим. Нохим, ты здесь? Давай выйдем. Стой! Нохим, Нохим, Камзацихин. Серафиму дождемся и сразу же двинемся в лес. Долго мы вас ждали. Мужики, папирос погасли, дайте прикурить. Далеко идти? Не спеши, капитан. Серафима только про тебя говорила. Все верно. Она тогда не знала, что Хольц вернулся. И про Нохима не знала. Немца не возьмем. Да и этого сумасшедшего, ты ж понимаешь. Нохима возьмем, в отряде его дочка. Договорились. А за немца я ручаюсь, как за себя. Где Серафима? Нет ее дома, где, не знаю. Так идешь с нами. Да где же она? Нет, Порфир. Или вместе, или никто. Не дури, капитан. Сам посуди, как мы немца-то в отряд притащим? Я уже сказал. Я все слышал, иди-то, капитан. Я остаюсь. Я буду смотреть за Нохим. Иди-то. Здесь я принимаю решение. Всем спать. Дежурство отменяю. Я немец. Они правильно сказали. Я враг. Ich bin ein Feind, du musst weg. Да заткнись ты. Успокойся. Сами дорогу найдем. Серафима дождемся и пойдем. Зачем вы ушли, Петр? А если партизаны пришли? Они меня повесили и разбираться бы не стали. Что это с немчурой в одной яме сидел? А ты про блиндаж не сказала? Не. И вы молчите. Пришла твоя Серафима. Шуфель починает деревню шерстить. И Любашу тоже. А я ж покажу, куда ходила Серафима. А мне ее капичан. Ты правда никакой? Дай воды папе. Обойдешься. Шуфель зверь. Я ничего не смог сделать. Шоманя. Да живая она. Шуфель назначил карательную операцию. Буду чистить все деревни. И Любаши тоже. Ты поняла? Они туда придут обязательно. Если тот, кому ты бегаешь, укажет на тебя.
Ну, как знаешь. Дура. Читай, курва! Читай! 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 Я верный сын своего народа! Шипаю в ряды помогательной полиции! Перенесу все... Громче! Читай! Ты последние капли крови боролся с злейшими врагами моего народа. Женами. Так, это что за сыр, Шапито? Это ты кому сказал, щитовод? Ты откуда взялся, с конюшни? Ну так и дуй туда. Клоун. Гавкать научился. Маркота! Чего? Кто разрешил вывести арестованного из конюшни? Вон, Пилипенок. Для него закон не писан. А если я сейчас пойду у господина Шуфеля спрошу? Ну уж так сразу и к Шуфелю. Давай. Давай, давай. Там. Двигай туда. Слышь, Казимир. А если я сейчас кое-что Шуфелю набрешу, на одном суку ж болтаться будешь. Не бзди, Витольд. Я сам боюсь. Наливай. Били. Меня все предали. Все предали. Обещали же, что придут. Найдут. В лес заберут. А товарищ поработчик, небось, сейчас арбузы жрем в Астрахани. Они придут. Заберут тебя. Убьют. Убьют меня. Они же знают, что я коммунист. Видно, придется. Проси меня. Проси, пожалуйста. Я тут давно хотел с тобой поговорить. Я не писал от твоего брата. Знаешь, сколько доносов было? И вас не хватит читать.
Я посмотрел, все верно, вы не сделали ни одной ошибки. Благодарю вас. О чем вы хотели со мной говорить? О воровстве, господин Шуфель. За воровство расстрел на месте, все это знают. Что вы хотите сказать? Не тяните. Поглядите ваш сейф. Так он же это, ну, как бы за всех нас. Обыскать! Да брехня, я эти чарки уже Довки отнял, она меня покусала, я все сдал! Да ты какой рот разявил? Вся грел! Я в тем казал! Что, кто? Скради этому смерть! Ты что, в яму захотел? Гнида, ты хуже жида. Оскорбление немецкой администрации. Задушите! Мне один хрен смерть! Я больше всех сдал! А кто записал? При советах дурилка, а теперь еще и при немцах! Нет! Витька Пилипенка не возьмешь голыми руками! Пуля тебе, Казимир! Пуля! Закрывайся, вор! Пристрели его. Без суда? Он же вор. Я хочу учиться у вас культуре. В конюшню его. Добро. Партизанка, коммуниста и вора повесить, чтобы все деревни видела. Если утром у меня на столе не будет шкатулки с золотом, место на суку и для тебя найдется. Но, господин Шуфель, а... Давай. Уж будь добр. Ну, говори ты, Шуфель, ну хай отпустит, землю грызть буду. Ага, я же и тебе ведь. Сяди. Забью. Казимир, забью эту курву. Это Йон украл! Йон! Я доказать могу! С новосельем тебе, Леонтоль. Заткнись, курва! Ишка, бывает. За мной гонялся, а теперь сам вода. Волга будешь. Доля. Казик. Витольд божит, а что не крал? Кажу, знаю. У кого спина горбатая. На тебе показывай. А Витольде печешься? Гляди. Как бы самому в конюшне не казаться. Я полил овец и отроков и пожрал их. И спасся только я один, чтобы возвестить тебя.
Такие вы бедные, такие несчастные. А откуда же у вас столько золота? Ты там был. С неба, что ли, падает? Или по карманам растет? Убийца. Уйди. Ох, живучий ты, Нохим. Отойди. Кто бы сказал, не поверил бы. Уйди. Он пришел. Уйди. Пришел. Хоть. Он хочет нас. Всех в яму. Сзади смотри. Не стреляйте. Машин пистоля. Автомат. Я от Серафимы. Как нас нашел? Выследил. Чего стоишь столбом? Отшинять дверь. Серафима, тебе завтра повесят. Можешь, что хочешь, поесть, можешь выпить, я принесу. Ну, говорил с Шуфелем. Тебе треба вернуть шкатулку. Да нет у меня шкатулки, я ее в глаза не видел. Ты скрал у германской власти. За это будешь висеть разом с ними. Ось таки тебе привет от Шуфеля. Висеть, черт. Черт, черт, только не с ними. Выпусти меня на один час. Я забью Казимира, тогда и вешай. А ты думаешь, я хочу с тобой на одном суку болтаться? Что ты тут гавкаешь, стукач? Ходил по деревне, списки составлял. Чихнул не так, в список, бзнул, в лагерь. Я и сам свою голову на плаху клал не раз. И спас многих. Да кого ты спас? Ты за что моего батьку упек? Враг. Власть чужой. Совесть моя чиста. Порода ваша. Правильно, что твоего братца. Так это ты, сучонок, его убил? А хоть бы так. Нет! Сука! А ну тишей, да! Сука! Демядовича и Серафима повесят завтра утром на площади. Сгонят всю деревню. Убийца. Убийца. Почему мы должны тебе верить? Девочки. Ты еще на ромашке погадай, веришь, не веришь. Мое дело предупредить. Как вы? Хотите сдохнуть здесь? Ваше дело. О Серафиме подумайте. Сидеть. Излагай свой план. Там... У нас только эта ночь. Теперь... Ты пойдешь со мной. Это добрый, что ты немец. Когда меня... Нам оружие нужно. Увидимся. Оружие-то есть. Ох ты, Господи. Ты на меня не смотри. Тоже. Я слепой, но вижу лучше тебя. Делее. Еще неизвестно, от кого больше пользы. Если Казимир нас обманул, стреляй его. Да. Руки ему свяжи. Стойте! Черт, он все испортит. Не трогай его, поехали. Сильно не вяжи. Простите. Ну, пошла. На. Ну, давай. Подождите. Ну, пошла. На. Трррррр.
Кто такой? Разуй глаза! Вот Леный! Утром допрашивать будем. Нет, нет, не велено. У меня приказ строгий. Никого этой ночью в конюшню не допускать. А куда мне пленного? Не что, с ним всю ночь валандаться? Вот и... Бегом, марш! Бегом! Что работать! Будем? Работать! Лечь! Встать! Лечь! Встать! Разуди стерьмо! Немецкий солдат есть победитель! Господин начальник, а... Открыть ворота! Открыть оно, конечно, открыть, но я должен доложить Геру Шуфелю. Я тебя убить, свинья! Открывай, открывай, не вишь, он бешеный. Немчура проклятый. Чуть что, сразу свинья. Но отвечать ты будешь. С уловом тебя, Казимир! Казик. Сима. Казик. Казик. Отпусти. Сима, молчи. Отпусти его. Отпусти, Христом Богом тебя прошу. Отпусти его, что хочешь там наделай. Отпусти его. Ты чего удумал? Чего удумал, Казимир? Не трожь. А ну-ка давай. А ну хватит миловаться. Телегу! Демидович! Казимир, я! Казимир, выпусти меня, а! Казимир! Ну, Христом Богом прошу, ну, выпусти! Стой, сука! Поехали! Пошла! Пошла! Да, сюда! Саша! Куда? Покажи! Следующий очень возьми! Серафима за мной! Сима! Побыстрей там! Пошла, пошла! Уходить надо. Осторожно, гранаты! Капитану своему отдай! Что это? Золото! Да как же ты? Хватит! Причитать! Ухожу я. С вами идти в лес мне резону нет. Помоги! Уходи со мной. В добрый путь, Казимир. Дай хоть обниму тебе. А я вроде тебе как от смерти спас. Вот он! Серафима, доставай гранаты, пусть бросают! Всего дай гранату. Уходить надо, дерганет, сейчас рванет! Там лодка, пошли! Уходим! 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 Капитан, уводи Серафиму! Сам сдохни, она пусть живет! Сима! Уходим! Уходим!
Что там? Как тихо. Гергалтон! Дай уезжай это! Гранаты! С автоматами! А у меня у всего 6 хлопцов с винтовками! Али, мои хлопцы, полегли герою! Так один! За интересы совершенно Германии! Шкатулку нашли? А нет! Не нашли! Казимир спер! Бег, падла! Значит, вешать некому. Нет, нема какого. Сам висеть будешь. Я гоблин. А я за что? Деревню сжечь. Спалим. Спалим за милую душу. Пошли, Бегелин. Сломай. Прячь. Он. Наш. Иди, Манька. Иди, родная. Цыгля, цыгля. Даже дочки, даже... камня могильного нет у вас. Вот ты, холера, точно ноги. Проспорил я, хлопцы. Ильяху, ты дал море огня. Нохим, Нохим. Из того света выполз. Уйди. И куда ты этот камень тягнешь? Свои мужи. И много вас там своих? Много. Дочки мои все. А пойдем со мной. Сдурнел. Места в яме всем хватит. Пойдем, пойдем, пойдем. Ну. Пошли, хлопцы. Я на тебя сразу глаз положил. Не глаз, ухо. Голос мягкий. Быстрое. Волосы русые? Да. У тебя шаги такие. Идешь, летишь. Як мышь пробегла. Птица синица. Знаешь, такие московки тенькают. Уж я все уж прослушал, ждал тебя. Че смеешься, не шучу. Вот я прицепился к тебе, как банный лист. Не бросишь? Не брошу. И кто тебе такие глаза подарил, Хлебников? Мама или папа? А я ему дед, охотник. 200 белок за сезон. И я неплохой стрелок был. Не веришь? Верю. А та женщина, прихожая, на фотографии, она кто? Жена? Она ушла давно. Генерала искал, я ей был не нужен.
женой моей будешь? Буду, пока вы тут. Нет, навсегда женой. Буду. Ты муж. Я жена. Ты чё, Сима? Я ничего не умею. Стреляют, там партизаны. Сима, я остаюсь, нет. А ты уходи. Не, я не брошу уходи, тебя. Уходи, я смогу продержаться. Ты сам просил не бросать тебя. Сима, уходи, я... потом вернешься. Сима! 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 Thank you.